Так, друзья, здравствуйте. Приехала к нам посылочка из Китая. Поэтому решил снять небольшой обзор. Но хоть обзора в интернете много, наверное, буду не описывать как бы характеристики самого телефона, а просто покажу, что нам прислал китаец. Это Lumia 925 отремонтированная. Ну и постараюсь как бы китайцу объяснить на ломаном китайском языке, чтобы дать ему позитивный или негативный фидбэк уже сразу. И поскольку посылка стоит все-таки более чем $50, поэтому приходится снимать это все на видео, чтобы иметь потом доказательства в случае, если мы обнаружим какие-либо неисправности или дефекты. Okay, dear seller, just arrived your parcel. It's Lumia 925. And what we can see here, it posted by a Singapore post. What I can say about this post service? It comes to Ukraine during 31 day. I think it's too long. Singapore Post is a donkey of international postal, and I think it's very long. 31 day to Ukraine. What I can say about workers of this postal service? I think these people, as you can see in this corner, I think these people like to play football, I guess, because the box a little damage. Well, I hope that seller make a good package. Let's pull out. It's from a box and see what we got. Oh, declaration, customs declaration. It's a gift. Thank you very much. And this is MP4 player. Thanks God that customs didn't open this box, because they must be surprised if can see here MP4 player. Okay, let's pull out it from box and check the phone working condition and watch what we got from our China friends. I bought a full set of this phone. It's a refurbished Lumia 925, and it has box. Okay, let's open it. It's plastic case. I don't need it. As was described, it's not a brand new, it's like new, because it's a refurbished phone. Original Nokia Lumia 925. Okay, let's see phone. I can't see any scratches on it. Corners clean. It's aluminium. It's a mark of a seller. Do not remove this mark, because it's your guarantee for 1 year. Plastic soft, but I think it could be not original case. Maybe but actually it's in very good condition. Let's see what we have on screen.
It's Corning Gorilla Glass 2. Screen is clean. It's has not any scratches, but in this corner a little scratch. But as you know, this phone was refurbished, so it's normal. It's absolutely normal for this phone. Seems like we haven't any lift. Okay. You know what it is? As was described, I asked the seller about full set. What full set includes? Headphone, cable, USB, micro USB cable, and charger. This set is not original, and be sure that any phone which you buy, if this phone is refurbished, the set is not original. It's a little China economy. Original only phone. Maybe we need to compare. We need to turn on this phone and compare. I want to compare EMI on phone with EMI on box. Hope the EMI on box is present. Well, actually I can see EMI, maybe on back, no, oh, here we are, it's a sticker, made in Finland, of course, Finland. Okay, let's turn on it. First time we don't need a SIM card. I just turn on and check how does it works in Wi-Fi network. Camera lens has a little micro scratch, but this scratch you can make just 1 hour usability, so I think it's normal too. Well, actually, if this phone will work, I will be very happy, because it's in a really good condition. Okay, let's turn on. We need to charge it. Charging begin, the indicator is on. Ты знаешь, что вся эта хрень, которую ты шепчешь, эта камера записывает? Знаешь? Умничка, это мой ассистент, это хозяйка будущего телефона, поэтому дадим ей право тоже поучаствовать. Итак, друзья, что хочу сказать. При покупке уточняйте абсолютно все вопросы, которые связаны с телефоном. Мне пришлось долбить китайского продавана приблизительно, пускай немножко он наберет свой заряд. Я думаю, что учитывая месяц доставки и то, как долго он шел, возможно, он еще лежал там на заводе. Возможно, это абсолютно нормально, что батарея разряжена, как бы. Единственное, еще за что я опасаюсь, поскольку китайцы ремонтируют телефоны, они могут, в принципе, плату, конечно же, они не поменяют. Корпус оригинальный, легко отличить от неоригинального. Это корпус оригинальный, он плотно сидит крышка, плотно сидят края у этого телефона. Он смотрится как монолитный кирпич. Ну, это достаточно симпатичная моделька телефона.
Следующий телефон будет Lumia 1520, который едет ко мне. Зарядка микро-USB не шатается, то есть гнездо не разъебанное. Что еще сказать? Вот эту наклейку мы не снимаем, поскольку китайцы обижаются в случае предъявления каких-то гарантийных обязательств. Прекрати снимать наклейку. В случае предъявления каких-либо гарантийных обязательств, ну, не нужно ее снимать. В общем, в любом случае, скорее всего, чтобы не царапать край, вы все равно будете пользоваться каким-либо бампером или еще чем-нибудь, поэтому... Так, я видео не выключаю. Почему? Потому что я хочу, чтобы оно было не отмонтировано, для того, чтобы в случае, если этот телефон не рабочий, можете, ассистент, снимите еще, пожалуйста, весь комплект. Если этот телефон не рабочий, то в таком случае я смогу просто предъявить китайскому товарищу какие-либо претензии, чтобы он не говорил, что я снимаю это все дублями. А на коробке нет никаких надписей. Возможно, коробка... Кстати, давайте посмотрим, что у нас на коробке. Есть хотя бы надпись какая-нибудь? Made in... Так вот же оно все. Вот это где? Вот цепляется на коробку. Да, я понимаю, но оно цепляется на заводе, а это он просто откуда-то взял. Поэтому это можно напечатать на любом принтере. Ну, не на любом. Ай-яй-яй. Давай поумничаем. Давайте. Коробка склеенная. Коробка разваленная просто, потому что какие-то мудаки из почты Сингапура играли ей в футбол. Слава богу, что китаец завернул это все в нашу любимую пупырку, и теперь у нас будет большое счастье полопать этот мешочек. Так, ну что, пытаемся включить телефон. Не включается, нужно еще немножко зарядить его. Я надеюсь, он, конечно, когда-нибудь включится. Я тоже очень на это надеюсь. Ждем. Так вот, на чем мы остановились? Что я говорил? Ты говорил, что китайский товарищ пупырышки мы будем лопать сегодня. Ага. И это, что на коробке нет никаких идентификационных знаков. Да. Короче, ребята, долбите продавцов перед отправкой, долбите их, задавайте им все вопросы, потому что в случае, если вы будете открывать диспут, если вы будете спорить с продавцом, ручка болит, ну давай я посниму. Если вы будете спорить с продавцом, вам нужны какие-либо доказательства того, что вы правы, и как следствие ваших переписки с продавцом, вы сможете потом предъявлять ему какие-либо претензии по этому поводу. В случае, если, конечно же, товар не будет соответствовать описанию. Как я уже говорил, продавец охотно идет на контакт, и смотрите, что он сделал. Он написал, что это подарок, учитывая наши особенности нашей таможни, потому что снизили минимальную сумму на ввоз, необлагаемую налогом. То есть она на данный момент в Украине составляет 150 евро. И я попросил продавца просто оценить товар немножко ниже, что он сделал. Он, конечно, сделал глупость. Я не знаю, была бы с таможней проблема или нет, но он указал, что здесь подарок, это понятно. Он указал, что здесь MP4 плеер. То есть, в принципе, таможня спасибо, что не открывала эту коробку, но учитывая то, что здесь не MP4 плеер, хотя телефон проигрывает, наверное, MP4 формат, и, возможно, он это имел в виду, конечно же, но таможня, в принципе, могла, я думаю, задавать вопросы какие-либо на тему того, почему здесь не находится плеер, а находится телефон, который на самом деле новый, стоит долларов примерно, ну, 300-400 он стоит новый. Просто новый брать нету смысла, поскольку refurbished все-таки более выгодная по цене штучка. Так, не набрали мы еще минимальный заряд, но давайте подождем, ничего страшного. Надеюсь, ты включишься сегодня, конечно же, потому что мы собрались обмывать этот телефон. И не хочется пить с горя, хочется пить от радости, поскольку ко мне едет примерно такой же телефон. Симпатичный, да? Угу. Ну, милый, по крайней мере.
Вот, у тебя теперь будет другой милый. Ну, хороший, увесистый такой кирпичик. У нас есть для сравнения телефон. У нас тут фанаты Lumia. У меня была Lumia 900. Это Lumia, точно такой. Это Lumia 720. Ну, у них диагонали просто одинаковые. Это 4.3 или 4.5, по-моему. Я не помню точно. 4.5. В общем, пока этот набирается сил, мы покрутим рядом с ним другой телефон. Чуть-чуть меньше. Угу. Ну, меньше по корпусу. Здесь просто корпус шире. Со сравнением у нас Lumia 720, ребята. Здесь этот... Soft-touch. Здесь soft-touch, а здесь поликарбонат, да. Кусок. Ну, мне поликарбонат больше нравится, но он зачастую бывает глянцевый, поэтому да, может выскальзывать из рук. Уронили, и у нас он чуть-чуть отваливается. Ну, не мы его уронили, да. Кто-то нам звонил, кто-то мы его не... Кто-то уронил. А мы не удержались. Кто-то невнимательно уронил телефон. Ну что, давай, дорогой, ну зажгись немножко, и будет счастье нам с тобой. Долговастенько. Ну, если он был, например, полностью разряжен, то это нормально. Там можно минут 10 постоять. У нас сколько мы поставили в 2-амперную зарядку, должен по-быстрому, в принципе, набрать заряд. Но если не включится, будет, конечно, печально. Потому что отправлять продавцу обратно этот телефон – это бред полный. Это проще его нести в сервисный центр. Так, ну, в любом случае индикатор с виндой говорит нам о том, что хотя бы он понимает, что в него что-то воткнули и, возможно, идет по нему ток. Это уже хорошо. Продавец плюс еще должен был перед отправкой вот проверять. Давайте немножко подождем. Вы, конечно, если ролик смотрите, вы перемотаете это все до конца, поскольку моя цель просто не делать дубли, чтобы продавцу можно было предъявить что-нибудь. Два светодиода на вспышке, оптика Zeiss, простите. Думаю, все-таки, что крышка не оригинальная, мне так кажется. Хотя выглядит достаточно прилично. Насколько я помню этот телефон, что еще, так, чтобы забить просто эфир, говорю. По-моему, этот телефон, если не ошибаюсь, не поддерживает QI-зарядку. Ему необходимо накладку ставить, накладка, которая контактирует посредством вот этих вот 3 контактов. И затем его можно тогда ставить на беспроводную зарядку. Но в таком случае, учитывая, что этот бампер достаточно толстый, я вообще не вижу смысла в его использовании. Так, теперь у нас окно с виндой мигает просто. Ну, пусть мигает. Стекло похоже на оригинальное. Я, если честно, думал, что китайцы... Китайцы могут воткнуть сюда не оригинал, но, по крайней мере, очень
очень качественно выглядит, сходится все по краям, нету никаких зазоров. Достаточно плотно сидит, хотя на самом деле опыт эксплуатации покажет. В любом случае можно налепить сюда пленку и пользоваться им спокойно. Это не страшно, но для отличительными особенностями, конечно, должно являться, насколько ровно сидит глазок. Ну, пока нет, не включается. Пусть позаряжается еще чуть-чуть. Ну, уже мигает, то есть я не знаю. Может быть, что-то он там набрал немножко заряда, посмотрим. У нас есть оригинальные зарядки. Я вот эту зарядку, которую китаец прислал, это не оригинальные комплектующие, но я думаю, что мы не будем ими пользоваться вообще, будем пользоваться оригинальными. Он хоть греется чуть-чуть или нет? Так, ну... Немножечко потеплело. Не просите китайцев отправлять почтой Сингапура, я вас прошу. Поскольку очень долго идут посылки. Реально очень долго, сколько всего не заказывал. China Post Airmail залетает, Hong Kong Post залетает, просто за 15-20 дней все залетает. Один раз связался со Swiss Post, Swiss Post тоже шла долго посылка. И Сингапур. Сингапур, как всегда, Сингапур у нас летит 30 дней. Но у меня не было, к сожалению, никакой альтернативы. У китайца было либо я тебе отправляю Сингапуром бесплатно, либо ты платишь деньги за EMS или DHL, а там 35 или 40 долларов, по-моему, и я тебе отправляю. Но я читал фидбэки других пользователей, там какому-то голландцу, то ли поляку. Он ругался, что он заплатил 40 с чем-то долларов за платную доставку, а товар приехал как обычная посылка, за 20 дней до него дошел, что ли, и он там выяснял отношения с продавцом. Конечно же, продавец не виноват, что DHL или EMS прислали товар дольше. Но, тем не менее, я думаю, что, открыв диспут, человек отбил свои деньги, которые он потратил на доставку, все-таки... Честные китайские продавцы, они не идут на конфликт с покупателем для того, чтобы не отхватывать негативных отзывов. Хотя, те продавцы, у которых за 30 тысяч продаж, конечно же, иногда они могут пренебречь, поскольку один негативный или там даже 10 негативных отзывов никак не повлияет на их общую статистику. То есть могут и, в принципе, послать, но у меня был опыт разрешения спора при покупке ASIC майнера на 600 долларов. Китаец просто кинул, и AliExpress вернулся деньги, поэтому достаточно честная торговая площадка. Единственное, что вам необходимо, следить за временем, в течение которого вы можете открыть спор. И имея определенные доказательства на руках, вы можете обострять этот спор, escalate dispute, для того, чтобы добиваться, скажем так, защиты прав потребителя. Это так по-русски. Не включается. Вот такая вот херня. Давайте подождем. Давайте я сейчас попробую вытащить зарядное. Может быть, ему нужно сброс сделать. Так, вынимаем зарядное устройство, нажимаем кнопку включить,
не включается. Все-таки я думаю, что нужно подождать, чтобы он набрал минимальный заряд. К сожалению, я не хочу тратить ваше время, но, к сожалению, мне необходимо это видео снимать беспрерывно, поскольку я хочу все-таки, чтобы иметь более объективную картину происходящего. И Okay, my dear friend, my seller. Oh. Как только начал обращаться с гневными предложениями к нашему продавцу, сразу же телефон показал зарядку. То есть все-таки да, все-таки я был прав, он не набрал минимальный уровень заряда. Показал мне, помигал красной батарейкой, похожей на... Не буду говорить, что, но показал мне, в общем, красный палец. Назовем это так. И сказал, что он еще, в общем, хочет кушать. Так что оставим его, пусть он заряжается. Я хочу сейчас буквально минимальные какие-либо тесты провести. Включить Wi-Fi на нем, дать загрузиться системе. Так, что у нас? SIM error. Окей, close. Close SIM error. Угу. Okay, my dear China friend, I need to check what OS is installed here. Previously installed on this phone, we see the alarm, app social, battery saver, calendar, camera, data sense, Facebook, finance, FM radio, food and drink. It's actually... It's pre-installed Nokia software, Here Drive, Here Maps, Internet Explorer, Maps, Messaging, Music, News, Nokia Care, Nokia Chronograph, Office, OneDrive. Let's check, maybe we have some pictures here. Because when our China friends check for working condition this phone, they sometimes make a photo. Maybe we can see our seller. No, we can't see it. Okay, I think it has on board
Windows Phone 8.1, I guess. Where are our preferences? Available Wi-Fi network. Так, сетку он увидел, значит, в принципе, если сетку мы видим, значит, мы приконнектимся, не будет проблем. Врубилось местоположение у него. Bluetooth не подключен, отключаем Bluetooth. Режим самолета, поворот экрана. Так, все настройки. Что нам нужно? Нам нужна система. Feedback to Nokia, Nokia account, phone update. Feedback applications. И уже в последнем телефоне, на котором я сидел, это был у нас лыжик G3, поэтому мне сейчас вспомнить еще надо. Ага, там About было, да? About Windows Phone. More info. OS version. OS version 8.10. So, it's up to date, I think. Reset. Ну, reset мы сделаем по-любому. Я не знаю, какие здесь настройки вбивались. Я все-таки хочу по умолчанию вбить настройки. Ну что ж, друзья, что сказать. Качество сборки хорошее. Несмотря на то, что этот телефон разбирали, видны небольшие следы вот в этом месте того, что его разбирали. Это очень маленькая микроцарапинка на углу алюминиевой рамки. Экран похож на оригинальный. Во всяком случае, понимаете, я не имею специализированного оборудования, да и разбирать я не буду этот телефон для того, чтобы проверить. Но в любом случае, сама матрица, вряд ли бы китайцы заморачивались, хотя кто их знает. Здесь, насколько я знаю, стекло на клею сидит. То есть жидкостью заполнено пространство, и тут нет пустоты между самим тачем и самим экраном. Поэтому я думаю, что все-таки это оригинальная деталь. Корпус однозначно оригинальный, задняя крышка под вопросом. Но качеству претензий нет. Это soft touch, не люфтит, нигде по углам она не выступает, нигде нет свободных как бы мест. То есть все-таки не оригинальные вещи или хай-копи вещи, которые иногда продаются, да, есть все-таки копия, есть хай-копи, даже они имеют небольшие отклонения по форме, но в данном случае нет, все приятно лежит в руке, все держится. Единственное, что нужно наклеить пленку, поскольку экран у нас марки. Есть, конечно, опыт у меня использования. Так, почему мы двойным тапом не лочимся? А ну-ка. Ага. Надо, наверное, включить, да, двойной тап, чтобы разлачивать его. Нет, разлачивается. Почему не залачивается? Эй, дружище. Разлачивается. Ну ладно, пусть он разлачивается. Так, ну что? Что еще сказать? В принципе, при инсталлении нас здесь все уже, да, как бы есть полный пакет необходимых приложений. Осталось только там скачать Viber, ну и по вкусу что-нибудь для камеры достаточно здесь всего. Да, кстати, давайте проверим, как работает камера. Запустим приложение камеры. Фотографирует, все прекрасно. Фотография получилась. Конечно же, камера не передаст его изображение, но цвета, в принципе, меня устраивают, зернистости нету. Я думаю, что все внутренности, надеюсь, по крайней мере, на это, что все внутренности оригинальные. Но в любом случае, это Lumia 925, на данный момент сегодня 10 ноября 2015 года, на данный момент этот телефон стоит в состоянии refurbished $115. Я считаю, это копеечная цена, в принципе, учитывая то, что этот аппарат очень хорош. Очень хорош, он стильный, и в любом случае это лучше, чем говно типа iPhone 5.
В общем, спасибо, ребята, за просмотр. Будьте внимательны. В принципе, можно работать с китайскими магазинами. Это видео я выложу прямо в отзывах об этом продавце спустя несколько дней после того, как поиспользуем этот аппарат, чтобы иметь уже полное представление о нем. Спасибо, всем удачи, удачных покупок. Насчет айфона я, конечно же, пошутил, не обижайтесь. Все, всем пока.